И снова здравствуйте, говорю я вам, мои дорогие друзья. Сегодня я подготовила для вас обзор первой игры Baby Metaverse в сети BNB, у которой поистине феноменальные перспективы. А почему я так думаю, как раз таки и попытаюсь вам сейчас объяснить. Но для начала вернемся к самой истории возникновения игры, которая, кстати, называется The Crypto.io. Отмечу, что это онлайн-игра, которая основана на базе блокчейна Binance Smart Chain, в которой игроки могут создавать себе персонажей, а также выполнять всевозможные ежедневные миссии по добыче полезных ископаемых, побеждая при этом еще и темных монстров. Плюс собирать редкие предметы и просто играть, чтобы зарабатывать. Изначально младенцы жили на своей бэби-планете, где самым богатым ресурсом и друзьями малышей являлась криптовалюта, которую они всячески стремились защитить и приумножить. Но однажды темная планета, исследовав криптобогатство на Baby Planet, решила захватить ресурсы, в результате чего младенцам пришлось аккумулировать все свои силы и оружие и дать отпор незваным гостям, защищая тем самым не только свою планету, но и доступные на ней крипторесурсы. Защищают же Baby планету специально разработанные персонажи, каждый из которых обладает своими уникальными чертами и характеристиками, а также обладает различными уровнями редкости, ролью во всем детском мире, вспомогательными атрибутами и прочими навыками, включающими здоровье, атаку, защиту, сопротивление, магии и точность, необходимых для сражения. Однако, как вы понимаете, для начала любой игры первое, что от вас потребуется, так это приобретение тех самых Baby. А для этого вам необходимо будет приобрести на свой кошелек MetaMask минимум 50 токенов Baby и иметь в запасе немного BNB для оплаты за газ. После чего перейти в раздел Get Your Baby и выбрать любого из доступного вам по балансу младенца. Как видите, младенцы все разные и отличаются они не только внешне, но и по цене, а также уровню и степени редкости. Поэтому прежде чем совершать покупку, я настоятельно рекомендую заглянуть в раздел Вики и Роль, в рамках которого полноценно раскрывается информация относительно того, какие персонажи есть, а всего их 13 с 5 различными ролями. Кстати, обращу ваше внимание еще и на названия всех этих малышей, так как они напрямую пересекаются с темой криптовалют. Так, например, самым ультраредким персонажем является Binance Baby. Второго и третьего ультраредких персонажей зовут уже Ethereum Baby и Tron Baby. А еще встречаются такие милые названия, как Держатель биткоинов, Хакер, Коллекционер альткоинов, Аппаратный майнер и так далее. Так вот, раздобыв себе малышей, вы имеете большое разнообразие для дальнейших действий, а именно можете участвовать как в ежедневном майнинге, отправляя своих персонажей в стейкинг, получая взамен токены молока, которые будут необходимы вам для дальнейшего прокачивания своего персонажа и для его перехода на следующий уровень. При этом для каждого направления заработка актуален тот или иной персонаж, а также другие обязательные атрибуты, которые могут составлять не только уровень необходимого персонажа, но и его другая характеристика. И да, если мы взглянем на последнюю статистику по стоимости данного токена, то есть Milk, то увидим, что он неплохо так подрос, а значит ежедневно мы можем зарабатывать приятные дивиденды, которые хотите тратить на прокачку персонажа, а хотите обменивать на USDT и просто получаете с этого приятный доход. Кстати, помимо всего прочего, вы также можете зарабатывать и в геймплее The Crypto.io. Но для этого, конечно, необходимо обладать высоким уровнем значений атрибутов, и огромным преимуществом во всей этой теме без сомнения будет еще и уровень редкости вашего Baby. Так как ни для кого, я думаю, не секрет, что ультраредкий малыш имеет просто колоссальное преимущество в бою PvE, и уже уровень SSR следует за ними. И да, если мы взглянем на доступную таблицу Winrate и PNL, то увидим, какой можно получить процент доходности, обладая набором из тех или иных младенцев того или иного уровня. Уверена, многие со мной согласятся, что все эти проценты выглядят очень заманчиво. Итак, как же получить ультраредких младенцев? Быть может, спросите у меня вы. Во-первых, для этого изначально необходимо купить на рынке обычную нормальную малышку. Ссылку на маркет вы найдете в описании. После чего вам необходимо будет перейти в специальный раздел и объединить их, чтобы получить ультраредкого ребенка. Кстати, этот список ультраредких малышей будет пополняться, и так совсем скоро к ним присоединится еще и Solana Baby, Avalanche Baby, Phantom Baby и многие другие дети знаменитостей.
И да, активное сообщество The Crypto You, которое, кстати, уже давно достигло численности в 100 тысяч человек, с нетерпением ждут новых персонажей и гадают о том, какими же они будут, как будут выглядеть и на что будут способны. Поэтому, чтобы не пропустить мимо себя данное событие, я вам настоятельно рекомендую подписаться на официальные социальные ресурсы проекта, ссылки на которые вы, как всегда, найдете в описании под этим видео. Это, конечно, все хорошо. Однако, чтобы не быть голословной, я приобрела себе несколько младенцев, среди которых есть как Ethereum Baby, Binance Baby, так и Hacker, где у первых двоих 5 уровень, а у Хакера 4. Теперь перейдем в раздел PvE. Выберем уровень боя, а также наших малышей. И да, обращу ваше внимание, что для сражения нужны токены Milk. Так что имейте это в виду, для каждого уровня это количество разное. Поэтому более подробную информацию об этом вы сможете прочитать в разделе Вики в категории PvE. Так вот, возвращаясь к игре, жмем Старт и подтверждаем транзакцию. После чего нас просят немного подождать, пока транзакция осуществится и запустится уже сама игра. Как видите, наши младенцы сражаются против темной силы. Каждый из них по очереди наносит удар по противнику. Но и он, конечно же, не промах. За один удар наносит урон сразу же 3. Хоть бы выиграть. Ну же, мои малыши, давайте! Ура! Победа! Нажимаем «Подтвердить» и вернемся обратно в раздел PvE, чтобы получше рассмотреть наши добытые награды. Как вы видите, за игру мы смогли заработать аж 35 с лишним токенов Baby, плюс чуть больше 24 тысяч токенов молока и 5 ключей. Кстати, о ключах. Накапливая их у себя после сражений, вы имеете шанс воспользоваться впоследствии открыть ими специальные сундуки, каждый из которых способен преподнести вам хорошие сюрпризы и полезные атрибуты The Crypto You игры, начиная от токенов Milk, жетонов совы и домашних питомцев, более подробно о которых вы, безусловно, сможете узнать в разделе Вики, что, согласитесь, тоже приятно. Однако уверена, что исходя из всего услышанного и увиденного, вас явно интересует окупаемость и доходность The Crypto You, что неудивительно. Поэтому предлагаю взглянуть на представленный за 2 марта калькулятор окупаемости относительно одного ультраредкого ребенка стоимостью в 2500 Baby и 2 других малышей с уровнем редкости SSA со стоимостью 98 и 100 Baby токенов со стратегией повышения уровня 5-5-4. Также во внимание стоит брать и количество токенов молока, необходимого для повышения уровня прокачки ваших малышей, и дополнительное количество токенов Baby. Итого, получается, за все про все от нас потребуется 4700 токенов Baby и чуть больше 1,5 миллиона токенов молока, что в свою очередь эквивалентно 295 и 1000 долларам США. И вот тут-то теперь самое интересное, так как по данным The Crypto You процент выигрыша составляет 87,5%, а ежедневный билет для PvE оценивается в 240 тысяч молока, а это около 46,5 доллара. Следовательно, ежедневно вы сможете зарабатывать около 200 токенов Baby, 90 тысяч токенов молока и 7 ключей. Это при том, что в течение дня вы имеете возможность сыграть в PvE 4 раза, то чистый доход за день у вас составит около 33,5 USDT. Итого, разделим наши первоначальные инвестиции, которые составляют 1300 долларов, на 33,5 и получим чуть больше 38 дней. Что, согласитесь, звучит достаточно неплохо, учитывая особенно еще и тот факт, что в бою вы можете открывать ключами сундуки и зарабатывать дополнительные награды. Так что, дорогие друзья, не знаю как вас, а меня The Crypto You очень заинтересовало. Если и вас тоже, то обязательно переходите по ссылкам, указанным в описании, и знакомьтесь со столь уникальной игрой уже и самостоятельно. Ну а я, как всегда, благодарю вас за внимание и прощаюсь с вами до завтра. Хорошего всем дня, мира и добра!